Сегодня у нас на безлимите присутствовал Рашид. Вот его улов. Довольно-таки приличный. Ну, на что клевало, скажи. Клевало, значит, 3 на актив и 3 на пас. Вот. Хочу что сказать дополнительно. Сегодня была, с 2 на 3 была полная луна. Я думал, вообще ничего не поймаю. Первый день. А оказалось, вот, понимаете, улов средний. Вот. Ну, были исходы у меня, 2 схода на блесну. И на актив, то есть и на пасу мелкий батычек. Все ясненько. Приезжайте, ждем вас. Хорошо.